Всем привет, с вами Райдер. Сегодня я буду снимать. Сегодня будем, делать в песочнице костер. Заходим в песочницу и будем делать костер. Так, из чего же нам делать костер? Давайте вот неразрушимую стену. Блин, много. Вот так вот. Потом вот так. Так, где у нас уголь? Вот у нас уголек. И сейчас будем делать огонь. Все, вот он у нас. Как там называется? И вот у нас костерчик такой хороший. Это пока первый костер. Я могу и получше сделать. Это мы будем сегодня делать 3 костра. Все, первый костер сделан. Давайте второй делать. Уголь. Так. И лава. Это второй костер. Костер из лавы. А давайте пока пожарим что-нибудь. Так, у нас здесь. О, давайте я семена пожарю. Медленно. Я буду семена жарить. Пожарю семена. Так, стираем лишние семена. Ай, блин! Быстрее, пока не вытекло. Надо еще крышу сделать, чтобы туда не пробралось ничего. Надо крышу сделать, чтобы туда не пробралось ничего. А то мы сейчас будем растения делать же. А, нет, наоборот, точно же. Наоборот надо было. Это было вот так, потом вот так. Сейчас, подождите, повыращиваю здесь растения, потом будем еще это делать, это как там, костер. Сейчас еще костер горит, если что.
Все, давайте делать следующий костер. Сейчас, подождите. Все, давайте делать. Самый крутой костер. Смотрите, супер костер. Раз, два, три, начинаем. Ай, блин. У меня чуть-чуть цветы не сгорели. Давайте пока поиграем. Давайте пока делаем салютики, пока будет костер гореть. Не беспокойтесь, цветы не сгорит. Я для них клетку специальную сделал. Блин, у нас там цветы горят. Сейчас знаете, как я потушу могу? Так.
Все, я потушил. А думаю, что не сгорят цветы, у них же клетка. Ну ладно, всем пока. Костер у меня закончится. Уже скоро. И до свидания. Пока-пока.